Собственно, начинаем играть в игру Resident Evil 2, и сразу у нас тут много еды. Давайте покоптим сначала вот этого. Хочешь коптиться, сучка? Коптись. Вот он, сука. Ты продавец копченых зомби? Да, только не стреляй в меня. О, извини. Я думал, что это опять попрошайки бегают. Ты знаешь, как много на улице попрошаек? И все хотят зайти ко мне в магазин. Дай-ка я лучше закрою дверь, чтобы они не ворвались ко мне. По какой цене копченые зомби? Хотите покоптиться? Пожалуйста. Себя случайно закопчу нахер. Копченые прелести. Копченые на гриле, нах.